Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Старинные турецкие гаремные гадания на песке для вас. Дорогие зрители и гости канала, не забывайте подписываться, нажимайте на колокольчик и получайте уведомления о новых видео. Огромное спасибо заранее за ваши лайки, за ваши хорошие добрые комментарии. Мои дорогие, если вам не трудно, кто смотрит это гадание, пожалуйста, отпишитесь от моего канала и заново на него подпишитесь. Не забудьте нажать на колокольчик. Колокольчик должен стать серенький. Если не трудно, пожалуйста. Итак, тема сегодняшней отсыпочки звучит так. Почему мужчина молчит, почему он бездействует? Если тема интересна, пожалуйста, присоединяйтесь к гаданию. Посмотрите на песочек, подумайте о своем любимом человеке, либо о том, кто вам интересен. Назовите его по имени и задайте вопрос. Почему молчит, почему бездействует? Надеюсь, вы настроились. Я убираю Назар. Прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, самую нужную и самую полезную информацию. Давайте же посмотрим на вашего мужчину. Почему же он молчит и почему бездействует? Так. Но этот мужчина, он принимает решение. Смотрите, вот он сидит в центре, видите? И у него в руках такой огромный меч. Вот он, видите, сидит с мечом в руках. Он должен отсечь. Кого-то должен отсечь. Либо он свое прошлое отсекает полностью, да, либо он отсекает свой шанс на будущее. Он еще не сделал последнего рывка. Он смотрит на прошлое, он желает посечь вот это прошлое, которое его тяготит, действительно тут мучает. Тут даже прошлое такое, смотрите, вот у него за спиной какие-то люди, которые его используют, которым он всем что-то должен, все что-то от него ждут, просят. И это вот такая бездонная труба, куда вот все падает, да? Все, что он, например, там зарабатывает, получает, все куда-то уходит в никуда. Он понимает, что это неправильно, что так быть не должно. Но по каким-то причинам отсечь это он пока не может. Тут, кстати, у человека может быть завышенная социальная ответственность, да, может быть у него родители такие, которые постоянно вот просят и там, например, и денежку, и внимание, и там, не знаю, там распоряжение ему дают. Может быть у него бывшая его какая-то семья, которая полностью там у него на содержании, и ну, он все туда, скажем так, отдает. Понимает, что это неправильно, понимает, что у него своя должна быть жизнь, но нет, это ему реально мешает. И смотрите, у человека есть огромное желание порхать как бабочка, потому что устал, вот он реально устал ползать вот таким вот червячком, да, по земле. Брюшко себе он уже натер, мозоли везде у него есть, и ему не хватает. Очень хочется, он очень завидует людям, у которых есть пара, отношения, легкость, да, которые могут себе позволить, ну, действительно, праздник в жизни. У него нет такой ситуации. Вот он всегда почему-то должен. Вот люди стоят и все такие, вот давай, там, типа, попрошайки, ты должен, давай сюда. Он устал, он запутался. Смотрите, что касается вас. На вас у него планы, с вами у него надежды. Но, опять же таки, да, вот это прошлое, он понимает, что это прошлое будет долбить. Видите, какой вот прям голова дятла, да, с таким длинным клювом. Он понимает, что будут долбить, понимает, что не отпустят, понимает, что будут там, ну, всячески его дергать за веревочки и пытаться его, я не знаю, там возвращать, наставлять на путь истинный, вмешиваться в вашу жизнь совместную, в ваши отношения. И вот он решил, что сначала я со своим, например, прошлым либо распрощаюсь, либо приму как должное и буду всю жизнь, например, там мучиться и страдать, но вот вам он жизнь не желает портить, к вам он очень хорошо относится, очень высокого мнения о вас, даже я больше скажу, скорее не считает, что он недостоин такой принцессы королевны, как вы. И это не утрированное высказывание, а это действительно его мысль. Он даже вот
мысленно представляет, да, что вы, например, вместе, вы куда-то там планируете идти, и тут его начинают там дергать, звонить, как стыдно ему будет смотреть вам в глаза, и как это будет несправедливо и унизительно по отношению к вам, да, вот отменить встречу, либо там от чего-то отказаться, с вами там не встретиться. Вот понимаете, вот этого момента он боится. Он боится, что вы, ну, он не думает, что вы там какая-то гордячка, да, которая скажет: а, вот ты какой, типа, уходи прочь. Нет, он понимает, что это не должно быть в отношениях, что если он с женщиной вступает в отношения, то он должен быть полностью открыт и свободен от всяких там хвостов и зацепок из прошлого. На данный момент нет. Почему молчит? Потому что он себе поставил, да, поклялся, да, что я сейчас сделаю выбор, я сейчас действительно определюсь, куда я иду, что я делаю, и только тогда я начну движение. Это человек серьезный, это не пустобол, который типа и вашим, и нашим, там, ах, там я где-то перекручусь, переверчусь, кого-то там обману, там что-то схитрю. Нет, это человек нет. Он порядочный человек. А в этом его, кстати, и слабость, потому что вот эти вот пользуются его порядочностью. И знаете, есть у меня такое подозрение, что они еще очень долго будут пользоваться. Да. Вы, может, кстати, и знаете о них, и вам действительно жаль этого человека, что он так себя ведет. Я скажу такую вещь, что он вас заякорил. Вот он вас заякорил, вы о нем постоянно думаете, вы вспоминаете. А знаете почему? Потому что он постоянно думает о вас. Он вас действительно зацепил. У него есть очень серьезное такое магнетическое, не знаю, обаяние, да, взгляд особенный. И этот человек, он очень чувственный, и у него действительно могут быть даже исторические способности. Он вас прям зацепил. Так ему хочется быть с вами, так его тянет к вам, но вот этот хвост огромный не дает, пока он не рубанул, пока он, видите, только меч занес. Рубанет, не рубанет, здесь песок не показывает. Я лишь могу сказать, что человек действительно вами очень заинтересован, он вас любит в плане того, что это, ну, как влюбленность ее, да, это может перерасти в настоящую искреннюю любовь. На сегодняшний день это влюбленность, да. Вот он для себя думает: да, я люблю. Я люблю, но только он еще не оценил, насколько глубоко и сильно он вас любит. Вы ему абсолютно интересны, он вами восхищается, считает, что вы, ну, идеал, да, идеал, который он так долго искал, к которому он так долго стремился, и вот, пожалуйста, вот она. Идеал пришел в его жизнь, а он оказался, извините, не готов. Чувствует из-за этого он себя плохо. Еще, вот он видит, что вы идеальная пара. Смотрите, он типа бабочка в душе, и вы прекрасная бабочка, которые могут вместе вот летать, наслаждаться жизнью. У него какая-то мечта, либо план есть куда-то с вами поехать, может быть, на отдых, на природу, где-то вот с вами прям расслабиться, наслаждаться жизнью, наслаждаться друг другом, не знаю, там, вкусной едой, как-то вот прям хочется, вот даже не вас как женщину хочется, а вот с вами побыть, да, вот уединения, душевности и близости хочется. Тут даже не про интим, да, вот я, может, все время как-то говорю неправильно. Этот мужчина, вы ему безумно нравитесь как женщина в плане там интимных, он об этом думает, представляет, ну что тут скрывать. Если у вас даже было с ним, то поверьте, это просто взрыв вкуса, да. У него никогда и ни с кем ничего подобного не было. Он, не знаю, ну как будто бы девственность себя почувствовал, да, как будто бы первый раз. Вы извините за такие подробности, но идет именно такая информация. Он никогда этого не забудет, и это было просто чудо. Поэтому, мои дорогие, смотрите, здесь именно желание быть с вами вместе, рядом, познавать вас, узнавать вас, разговаривать с вами, прикасаться к вам, чувствовать вашу энергетику, ваше тепло, чувствовать ваш запах. Вот что происходит. Здесь, конечно, мужчина очень романтично настроен. Если у него есть ваша фотография, а я думаю, что он где-то, ну вот, знаете, посматривает на что-то. Может быть, если нет даже фотографии, может быть, аватарка, да, на WhatsApp или где-то там в социальных сетях, он там шерстит, постоянно просматривает информацию о вас. Но он в своих мыслях вас называет своя, моя, да, моя девочка, моя там, принцесса, моя звездочка. То есть очень уважительное, очень такое трепетное отношение к вам. Этот мужчина, он молчит, потому что сказать по факту ему нечего. Он не будет бить себя копытом
грудь и кричать: да я там, да, я там тебя люблю, давай, куплю, люблю и полетели. Нет, этот мужчина никогда так не будет делать. Он порядочный, он ответственный, и пока он чувствует себя не свободным, да, пока он не отрубил вот это вот все шобло, по-другому не скажешь, он не приблизится, потому что он вас очень-очень уважает. Приблизится этот человек, еще раз говорю, я не вижу. Я вот больше вижу его мысли о вас, чувства к вам, романтик, который он испытывает, да, вот в отношении вас, мечты. Тут в основном идут мечты. Но опять же таки, да, не действует, молчит, одна и та же причина выходит. Вы ему слишком нужны, вы ему слишком важны, и слишком сильно он на вас подзалип, вас уважает и не будет вас ни принижать, ни унижать, ни обманывать. Никогда. Никогда. Это человек вот прямой и честный. Что будет дальше с вашей парой? Ну, будем смотреть в других отсыпочках. Просто, знаете, как-то вот информация, она вот немножечко однобокая. Ну, в принципе, как спросили, наверное, так и получили. Расшифровки я здесь не вижу, к сожалению. Но я хочу вам так сказать, что вот по вот этой птичке у вас состоится какие-то вот обмены информацией, переписка, звонок, какое-то общение в ближайшие несколько вот дней, ну, ближайшие там 5-7 дней, вот состоится у вас переписка, разговор. Это считайте, что для него было просто вот, ну, крик души, да, настолько сильно он соскучился, настолько сильно он хотел с вами пообщаться, пошел против, вразрез, вернее, со своими принципами. Ну, а вы, пожалуйста, девочки, не становитесь в позу, и чтобы вот типа ты меня игноришь, да, ты там мне не пишешь, не звонишь, не надо. Будьте сами собой, вот какая вы есть, добрая, открытая и нежная. Это самое лучшее, что вы можете сделать в отношении этого человека. Дайте ему время, он действительно все решит. Но если вы будете спешить, то, к сожалению, смотрите, этот человек, он, я уже сказала, да, высокопринципиальный человек, он не нарушит своего слова, и он из уважения к вам может даже вот немножечко как прятаться и убегать от вас, да, чтобы, ну, скажем так, да, не рассказывать вам своих там всех грустных историй, он вообще этого не любит, чтобы его там, не дай бог, вы не стали жалеть, да, поэтому лучше дайте ему время. Он созреет, он срубит вот эти вот привязочки и к вам придет чистым, свободным, открытым человеком для любви, для отношений, ну, для, конечно же, брака, для серьезных отношений. Так, мои дорогие, отсыпочка на этом закончена. Спасибо всем за внимание, всем пока-пока.